Мы сидели вдвоем на кухне, в тонких пальцах сжимая чашки. Потолок собирался рухнуть вместе с крышей многоэтажки. Дым клубился в дверном проеме, пахло гарью, кружился пепел, и надрывно хрипел приемник в неказисто неровном темпе. Мысли спали среди развалин. Думать, кажется, было поздно. За окном просыпался Таллин, жадно пьющий рассветный воздух. Жар огня подбирался ближе, мы смеялись и пили кофе. Стены комнат пылали рыжим, как закат на горе Голгофе. Безмятежно шептался ветер, разгоняя пожар по дому. И скрипела в оковах петель дверь в одну из горящих комнат. На полу танцевали искры, извиваясь в безумном танго. Пол качался, как будто пристань утонувшего в водах Ганга. Потолок собирался рухнуть. Стены скалились зеркалами. Мы сидели вдвоем на кухне, а вокруг полыхало пламя.